Всем привет, с вами Евгеньевич, вы на канале Red Army Airsoft, и мы продолжаем знакомиться с продукцией от ICS. В этот раз это будет АЕК-винтовка CXP Mars DMR. Напоминаю, что продукцию ICS с прошлого года в Россию возит магазин Airsoft Store, и эту винтовку можно найти в их каталоге. CXP Mars DMR не имеет какого-то конкретного огнестрельного прототипа, а является скорее стилизацией под гражданские сборки для высокоточной стрельбы. Как вы уже успели заметить, в обвесе узнаются изделия от известных компаний. Но, видимо, чтобы избежать проблем с лицензиями, обвес не является точной копией, а выполнен по мотивам. Ресивер, как у R15, выполнен из алюминиевого сплава на ЧПУ станке, стилизован под околоспортивные версии R15. На нем есть дополнительные ребра жесткости и отсутствует досылатель. В сравнении со стандартным ресивером от М4А1 планка Пикатини находится немного выше относительно приклада, примерно как у ХК-416. За счет этого прицельные приспособления находятся немного выше, что дает немного больше комфорта при прицеливании, особенно при использовании масок. Органы управления стандартные для R-серии. Сброс магазина и переводчик огня продублированы с левой и с правой стороны. Ход переводчика огня четкий и симметричный с обеих сторон. Спусковой крючок прямой, спортивного типа. В основании приклада установлена двусторонняя антапка для крепления ремня. Цевье стилизовано под SLR Rifle Works Solo, но не копирует какую-то конкретную модель. У основания цевья планка продолжает рельсу на апере. Это нужно, чтобы поставить сюда коллиматор с выносом вперед или установить оптический прицел типа Short Dot, которые, как правило, имеют достаточно длинный eye relief и устанавливаются подальше от глаза, наезжая на цевье. В комплекте есть механические прицельные приспособления. Это складная мушка и диоптер, которые подозрительно сильно похожи на Magpul MBUIS Pro. Особой практической пользы от них нет. Вы можете оставить их как сувенир или поменять на бутылку колы, чтобы от них была хоть какая-то польза, потому как пользователь такой винтовки с вероятностью 146% поставит сюда оптический прицел. ДТК щелевого типа похож на кастомный спортивный ДТК. Реальный прототип лично я не нашел. Если вы знаете, на что он похож, можете написать об этом в комментариях. Пистолетная рукоятка эргономичной формы из удропрочного пластика с выемкой под пальцы, противоскользящей насечкой и полочкой для большого пальца. Это нужно, чтобы сформировать единообразный хват оружия. В мире огнестрельной высокоточной стрельбы это важно. В случае с приводом решайте сами, но как минимум это просто удобная пистолетная рукоятка. Приклад из удропрочного пластика, визуально сильно похож на PRS Gen 3 от компании Magpul. В мире огнестрельного оружия это один из самых популярных снайперских прикладов для R-системы. Кстати, в магазине Airsoft Store такой приклад продается отдельно, ссылку на него я оставил в описании. Сам по себе приклад фиксированный, но имеет регулируемый по высоте щеку и регулируемый по длине тыльник. Регулировка происходит с помощью специально обученных крутилок. В коробке с винтовкой лежал бункерный магазин вместимостью 300 шаров. Как вы уже догадались, это неточная реплика Magpul PMAG. Аккумулятор находится внутри трубы приклада. Чтобы до него добраться, необходимо повернуть в сторону фиксатор и снять тыльник приклада. Разъем Minitamiya. Аккумулятора в комплекте, разумеется, нет. Кстати, проводка тут выполнена в отдельном канале, а не внутри самой трубы, за счет чего тут больше места под аккумулятор. У всех приводов линейки ICS CXP Mars есть имитация хода затвора. У этой винтовки она тоже есть, и при стрельбе шторка затвора двигается. В ролике про Hera Arms CQR я уже рассказывал, что еще в середине нулевых ICS разработали собственную архитектуру сплит-гирбокса, которая имела несколько преимуществ перед обычными гирбоксами второй версии. Во-первых, морда верхней части гирбокса с ЦПГ немного прочнее, чем у обычного гирбокса второй версии, и может работать с более мощными пружинами. Соответственно, со 120-м гардером оно будет работать чуть ли не вечно. Во-вторых, гирбокс очень простой в обслуживании и сборке. Например, тут очень просто делать шимминг, а после сборки низа с мотором можно забыть про него на несколько лет, периодически смазывая, не разбирая. Для чистки и обслуживания ЦПГ вам не нужно разбирать весь гир целиком, отцепляя проводку. Просто извлеките блок с ЦПГ из апера и работаете. И в-третьих, вы можете собрать один раз нижнюю часть с хорошими шестернями, собрать пару верхних частей с разным тюнингом и при необходимости быстро и просто менять верхушку, когда вам это нужно.
Помимо этого, такая архитектура позволяет переломить ваш привод как огнестрельную R15. Вытащив задний пин, вы сразу получаете доступ к верхнему и нижнему блокам гирбокса. Верхняя часть извлекается из запера без инструмента, как затворная группа огнестрельной винтовки. На ней смонтирован механизм блоубека, работающий от зацепа за поршень. В тыльной части есть доступ к быстросъемной направляющей. Таким образом, замена пружины в винтовке занимает ровно 3 действия. Извлекаем задний пин, переламливаем винтовку, извлекаем направляющую и меняем пружину. Внутренности ЦПГ стандартные АЕК типа. Тапет стандартный второго типа. Нозл пластиковый без уплотнительного кольца. Поршень пластиковый, последние 8 зубов на гребенке стальные. В верхней части поршня есть небольшой выступ для работы с механизмом блоубека. Голова поршня пластиковая, вентилируемая. Голова цилиндра пластиковая с одним уплотнительным кольцом. Цилиндр латунный с отверстием для регулировки под объем стволика. Пружина неравномерной навивки, по жесткости примерно как Гардер 100. Направляющая стальная с подшипником. Шестерни стандартные, стальные 18:1. Электронного спуска тут нет, вместо него тут стоит стандартная контактная группа. Проводка достаточно тонкая, жесткая, в нее встроен MOSFET. Ближе к коннектору для подключения аккумулятора есть плавкий предохранитель. Мотор стандартный, длинный, с достаточно слабыми магнитами. Между собой половинки гирбокса стыкуются очень плотно, без люфтов. Хопап роторный, алюминиевый, похож на стандартные хопапы М-серии, но по форме он все-таки отличается от стандартных хопов, и поставить сюда хопап, например, от Провин не получится, так как отличаются габариты блока с коромыслом и посадочные места в стволе. Но, как я уже говорил, базовый хопап тут очень неплохой, и особых причин его менять в АЕК-сборке я не вижу. Стволики и резинки тут стандартные АЕК типа. Окошко стволика достаточно широкое. В итоге можно сказать, что CXP Mars DMR можно рассматривать как хорошую базу для АЕК марксманки, а может быть даже ВВД марксманки с неплохим функционалом. Сплит-гирбокс полностью тюнингопригодный, внешка и сборка высокого качества. Базовый хопап посадочным местом отличается от стандартного, но он хорошего качества и совместим со стандартными стволиками и резинками, а значит узел хопапа можно тюнить. Что касается установки сюда ВВД-систем, лично я не вижу каких-то причин, почему они тут не будут работать. Хотя, возможно, есть какие-то подводные камни при установке, про которые я не знаю. Ссылку на эту винтовку я оставил в описании к этому видео. Как всегда, предлагаю обсуждать видео в комментариях, ставить ваши уверенные пальцы вверх, подписываться на канал, не забывать нажать на колокольчик, чтобы не пропускать новые выпуски. До скорого!